Всем привет! Это небольшой обзор от сайта chinapost.ru. Сегодня у нас на обзоре вот такой вот брелок. В чем его фишка? Что он помогает найти ключи. Тут есть кнопочка включить-выключить. Есть также, можно нажать кнопку, есть подсветка. Ну, там можно подсветить замочную скважину. Вот, в принципе, более-менее светит неплохо. В чем фишка? Можно свистнуть, и эта штука начинает пищать. Вот я ее ложу, сейчас свистну. Что не получается. Ну. Может, я не включил. Ну, сейчас выключим, еще раз включить. О! Ну, в принципе, до этого у меня срабатывало с первого раза. Даже если просто его там сильно бросить, то она тоже начинала пищать. Вот, оно сейчас еще раз. Ну, сейчас. Ну, в принципе, буквально... О, сработало. В общем, нужно еще уметь свистеть. У меня, конечно, свист не самый лучший. А чтобы выключить... вот, нужно нажать на кнопку, и она будет перестанет пищать. Ну, либо вот сбоку кнопка выключить. Такая вот интересная штукенция. Кто умеет свистеть, то эта штука обязательно откликнется, и вы сможете найти ваши ключи. Ну, еще, кстати, тут мигает кнопка, лампочка, так что в темноте, даже если не будете слышать, где она там пищит, можно увидеть свет в конце туннеля. Вот такая вот штукенция, в общем. Обошлась $21, точнее $12. Покупал в интернет-магазине GearBest с бесплатной доставочкой, там все товары. Ссылка, значит, будет под видео, кому понравилось. Также заходите на наш сайт chinapost.ru. Там вы найдете кучу интересных товаров и обзоров покупок из Китая с интернет-магазина GearBest. Ну и не забывайте ставить лайк, подписываться на канал, и свои вопросы можно задать в комментариях. Все, всем спасибо за просмотр.